Она занимает основную долю в моих мыслях. Операций, конечно, много и других, и я не могу сказать, что я занимаюсь только ринопластикой. Но если говорить о том, какое количество моей головы занято ринопластикой, пожалуй, да, это подавляющий объем. И дело как раз в том, что в ринопластике очень много деталей, очень много идей. Это целый раздел, которым можно заниматься только этим. Но моя жизнь сложилась так, что я умею делать и другие операции. И, конечно, ко мне обращаются и за другим, и я с удовольствием помогаю в том, что я действительно чувствую себя состоятельной. В каких видах операций я чувствую себя состоятельной. Но основные мои мысли о ринопластике. Человеческое качество – внимательность. Качество, которое нужно развивать. Это не то, что можно выучить, это достигается тренировками. Но внимательность, она должна быть обязательна для хорошего выполнения работы. И внимательность по отношению к пациенту. Таким образом вы получаете вот эту вот такую стереокартину, трехмерную картину. Итак, хозяйственная часть. Пойдем? Что? Я тебе сейчас кушу щелчком по носу. Нельзя кусаться. Жеребец у него, ласки такие, грубоватые. С 2000 года у меня свои лошади. Пойдем монстру покажу. Очень страшно было мне на нем ездить, потому что он страшный на вид. Когда он делает злое лицо, ужасно страшно становится. Ты можешь лошади говорить, на что ее можно научить понимать слова, но так они понимают только тело. Я занимаюсь пластической хирургией, а это, в принципе, специальность, которая своей целью ставит изменение форм тела. Но я обратила внимание, что при изменении форм тела магическим образом меняется жизнь человека, его поведение и вещи, которые, казалось бы, с формой тела не могут быть связаны, но это есть, значит, они связаны. Я начала изучать этот вопрос, выяснилось, что я не единственный человек, которому такое пришло в голову вообще в истории человеческого общества. И существует целое направление телесно-ориентированной психологии, которое как раз изучает взаимосвязь между строением тела человека, включая его внешний облик и паттерны движений, то есть механизмы его движений, и взаимосвязь этого с его психическим состоянием, с его счастьем, с его судьбой. Потому что даже при внешней схожести двух человек у них внутри может быть совершенно другое устройство именно его внутреннего мира, тонких материй. И для каждого из этих людей будет какая-то свой рецепт счастья и свой рецепт изменения внешности для того, чтобы человек обрел то, что он хочет. Потому что он будет воспринимать себя каким-то образом. И для каждого человека это свое. Я говорю как раз о том, что наша работа, она очень индивидуальна и очень связана с человеком, как именно с тонким материалом. Не с мяса, кости, не об этом речь. Это просто как ключ к решению каких-то психологических проблем. В рамках моей специальности наше взаимодействие у пациента и у доктора, оно должно быть направлено на одну цель. А когда одному надо туда, а другому сюда, никогда из этого ничего не получается. Если я вижу, что что-то, как говорится, не бьется, вот в этой вот бухгалтерии, что человеку это не подходит, это очень интересная ситуация, потому что нужно, для меня, это в первую очередь история, когда нужно выяснить, либо я не так вижу этого человека, как он видит себя, либо, может быть, он словами выражает не то, что имеет на самом деле в виду. Это очень частое явление. Когда человек вас просит на словах сделать одно, но он в эти слова вкладывает другой смысл. Поэтому для того, чтобы войти в это вот взаимопонимание именно вербальное, нужно какое-то время с человеком пообщаться, чтобы понять его терминологию, его способ выражения мыслей. Некоторые люди говорят каким-то таким специфическим образом, что смысл слов, он совершенно не тот, к вам в голову заходит. Поэтому очень часто бывает, что если есть какие-то шероховатости, я еще не чувствую, что на самом деле надо сделать, а это тоже приходит на уровне чувства.
Ваши письма и поделки вы можете направлять по адресу 127 00, улица Академика Королева. Помните? Вот, в гостях у сказки, помните? Вот. Поделки, главное. Письма, рисунки и поделки. Я думаю, что да. Вот давайте вот так и завершим. И так, посмотрим на реакцию общественности.